Па выніках першага квартала года ў Пінску выкананы 2 з 4 ключавых паказчыкаў эфектыўнасці. Гэта экспорт тавараў і экспорт паслуг. Не выконваюцца заданні па прыцягненні прамых замежных інвестыцый і працаўладкаванні на новыя працоўныя месцы. У той жа час у горадзе вырас індэкс фізічнага аб'ёму прамысловай вытворчасці і знізіўся ўзровень запасаў гатовай прадукцыі на складах. Прыносіць вынікі работа па дыверсіфікацыі рынкаў. Аб'ём экспарту значна пашырыўся. У спісе адрасоў адгрузкі з'явіліся новыя краіны. У сваёй справаздачы старшыня пінскага гарвыканкама Андрей Мулярчык паведаміў аб тым, што прадпрымаецца для стымуляцыі дзелавой актыўнасці. С целью активизации предпринимательской инициативы установлено уменьшение в 2 раза ставки налога на недвижимость для юрлиц, зарегистрированных в 2015-2017 годах, которые занимаются промышленным производством. Также увеличение ставок земельного налога не распространяется на организации, реализующие инвестпроекты, предусматривающие создание новых производств и новых рабочих мест. И все ж тых мер, якія прадпрымаюцца, недастаткова. Комитет экономики облвыканкама проанализовал стан промыслового развития у Пинску. Отсутствие в достаточном объеме инвестиционных ресурсов для обновления и модернизации предприятий и организаций – одна из основных причин низкой эффективности их работы, а соответственно экономики города в целом. Мониторинг выполнения бизнес-планов за 2016 год подтверждает слабую работу экономических служб предприятий. В сложившейся ситуации на рынке труда требуется более широкое использование такого способа увеличения в хозоборот, как передача безвозмездное пользование площадей под создание рабочих мест. У городской собственности имеется еще достаточное количество неиспользуемых объектов на земельных участках, намеченных под изъятие для государственных нужд. Пошук невыкарыстаных ресурсов и принятие эффективных решений – тое, на что пінчане повинны скіраваць намаганні ў ближайший час. Старшыня облвыканкама нагадаў аб персональной отказности кожнага кіраўніка за агульны вынік. Я напоминаю, в прошлом году президент обращал внимание, в этом году обращал внимание о том, что каждый руководитель на своем месте местных органов власти, начиная с губернатора и вся вертикаль власти, она будет отвечать за конкретные результаты работы, в том числе выполнение социально-экономического развития области и регионов. Разгледзелі таксама на пасяджэнні абласнога выканкама вынікі ацяпляльнага сезона. У цэлым ён прайшоў нармальна, аднак мелі месца лакальныя інцыдэнты. Кіраўнік рэгіёна патрабаваў дэтальна разгледзець прычыны кожнага, з тым, каб не дапусціць падобнага ў будучым. Таксама ён нагадаў аб актуальнасці задачы па эканоміі энергарэсурсаў. В 5 районных предприятиях ЖКХ области потери в тепловых сетях превышают 12%. Это предельный норматив, применяемый при расчете плановой расчетной цены. Я считаю, что это недопустимо. Насколько жилищный фонд области соответствует требованиям по экономному потреблению тепловой энергии, оснащен приборами учета, системами автоматического регулирования расхода тепловой энергии, диспетчерского контроля и в целом новыми методами контроля, которые сегодня существуют в нашей стране и за ее пределами. Анатолий Лис доручил распрацаваць областную программу оснащения жыллёвага фонду приборами уліку тепловой энергии. Говорили таксама об необходимости павелічэння объема выкарыстання мясцовых видов палива. Сёлета ў рэгіёне дадаткова на іх будуць пераведзены 5 котельных. Аліса Грыгарчук, Тыграна Капян, телерадиокомпания «Брест».